Ребята, всем привет! А сегодня я хочу вам показать свою маленькую мастерскую. У меня много вопросов задаете вы под комментариями, где я храню модели, и как я вообще работаю, и где я работаю. И поэтому я решила заснять сегодня это видео. И, наверное, хочу показать вам сначала свое рабочее место. Оно выглядит у меня вот так. Вот такой вот стол, на котором стоит мой основной рабочий инструмент. Это компьютер, в котором я монтирую видео, ну и также нахожу интересную информацию, пишу сценарии. А тут рядом с ним покрасочная камера стоит. Камера от Мачете. Кстати, она очень удобна, что в ней можно включить и вентиляцию, и маленькая вспышка. Очень удобно, что здесь можно включить и вентиляцию, и освещение отдельно друг от друга. Мои лампы, их всего две на этом столе. Это вот такая вот удобная многофункциональная лампа, в которой я подсвечиваю как и рабочее место тут, так как при помощи поворота могу осветить рабочее место здесь, где я в основном крашу модели кистью или их собираю на камеру. Потому что на этом рабочем столе получается не очень красивая картинка при сборке. Так, тут же и мой основной рабочий инструмент — это аэрограф стоит. И, соответственно, к нему компрессор от Jazz, которым я тоже очень довольна. А рядышком под ним мой старичок, компрессор от холодильника ZIL. Мне его как-то сделали родители. Довольно интересный агрегат. Он долго прослужил и, в принципе, и сейчас до сих пор включается. Но единственное, у него нет регулировки. Он периодически плевался мне маслом прямо в аэрограф, что расстраивало процесс сборки покраски модели. Так, в камере вы можете увидеть те модели, которые у меня сейчас в процессе сборки и работы над ним. Здесь у меня пожарная машинка, это ГАЗ, и модель от АВД в 43-м масштабе. Рядышком тоже АВДшка, это военный КАМАЗ, тоже в процессе окраски. Вот видите, вот этот вот кузов у меня вот только в грунте, и все. А купить модели КАМАЗов и вообще многих советских и российских автомобилей можно в магазине «Модельная лавка». Там как раз недавно завезли новинки от фирмы АВД, и мне очень приглянулись довоенные ЗИСы и пожарные ЗИЛы, так что ждите скоро их на канале. А применяя этот промокод на свой первый заказ, ты можешь получить скидку аж 500 рублей. Ссылочка на магазин и промокод есть в описании к видео. И стоит еще Звездовский Урал. В процессе работы, над которым я вот сейчас нахожусь, просто собираю его. Когда мне надоедает сборка, я перехожу к покраске. И также тут, вот видите, лежит фрагмент самолета Як-9, тоже от Звезды. Як-9Д, по-моему. Вот. Видите, мне не очень нравятся вот модели, которые надо красить в процессе сборки. И поэтому процесс создания ее... И поэтому процесс ее создания у меня затягивается. Поэтому процесс... Да господи, соседи, зачем вы шумите? И поэтому процесс создания вот этой модели у меня затягивается на несколько месяцев, потому что я отвлекаюсь на другие сборки. Также у меня в процессе стоит в сборке деревянная модель от костромской фирмы Baomi. Тоже узнаете, что это за машину? Напишите в комментариях. И в процессе у меня сборка пушки с расчетом от Звезды. Это ЗИС-3, новая модель. Да, мой эксперимент по созданию елочки. Ну, видите, модельная химия, которой я пользуюсь, мои кисточки, которые, вот это можно практически все выкидывать, они слишком распушились и сложно с ними работать. Какие-то запчасти, вот видите, здесь мне прислал мой подписчик и также создатель дополнений для моделей, оптика 3А, так что могу порекомендовать, мне понравилось, буду обязательно использовать в своих сборках. Давайте сюда пока поставлю. Еще хочу показать мою коллекцию клея для моделей. Тут всех возможных производителей. Revell, Звезда, Major Model, кстати, очень неплохие фирма клея. Ну, Tamiya, куда без нее. Кстати, вот здесь вот залита Звезда. Мне просто удобен сам фактор, что там есть кисточка, и что эту баночку очень
удобно поставить на стол, она никогда не перевернется, в отличие, например, от вот этой баночки, которая мне несколько раз проливалась на стол. Неудобно. Тут по левую руку у меня стоят мои долгострои, а также еще очередные наборы красок. Здесь вот у меня краски от Pacific, краски от Jim Scale, кстати, тоже очень хорошие краски. И также звездовские краски. Мне они тоже понравились. С ними тоже приятно работать, но удобно все-таки кистью. Также тут все необходимое для съемки. Тут, видите, разные объективы, которые я попробовала. Свет, мой суфлер. Ну и также маленькие фигурки, которые вот, ну, в долгострое у меня тут хранятся. Что еще вам показать? Но здесь у меня тоже хранятся старые-старые краски, которые хочется выкинуть на самом деле, перебрать. Вот эти новые, я их еще не пробовала, это Revel. А также вот у меня очень много зипа и разная химия от Amonic. Пигменты, которых, кстати, я часто пользуюсь. Мне, например, очень нравятся пигменты от фирмы Model Химпродукт. Они очень цепкие, но единственное, они не позволяют вам сделать никакую ошибку при нанесении, потому что их очень сложно растушевать на модели. Также мои цветочки. Не знаю, я очень люблю выращивать цветы. Также хочу вам показать свои стеллажики, которые находятся по левую руку от моего компьютера. А здесь у меня тоже разные краски. Вот химия для нанесения декалей разная. Ну, и честно, я ей не пользуюсь. Мне кажется, это больше какой-то маркетинговый ход производителей, чтобы мы просто тратили больше денег на свое хобби. Вот масляные краски, да, вот это действительно то, что я часто пользуюсь. А здесь у меня хранится коллекция красок от ICM. И часто я просто достаю вот этот вот ящичек, беру себе на стол и вот окрашиваю модели за рабочим столом, который часто появляется в кадре. Тут вот видите надфили разные, лаки, ну и много всяких вот красочек, которые мне пригождаются в работе разных оттенков. Вот суперклей, а также вот ящичек со скотчами, какие-то ножнички. В общем, все необходимое для работы с моделью. Тут стоит мой микрофон, который я записываю звук закадровый. Прям вот так вот ставлю и читаю с компьютера. Что еще вам показать? Но самое интересное, как я храню модели. Да, они у меня хранятся вот в этих витринных ящиках. Кстати, помимо моделей здесь хранятся книги. Какие-то мне дарят, какие-то я покупала сама, какие-то вот прислали подписчики. Вот видите, можно посмотреть. Самолет я иногда подвешиваю. А так большинство моделей стоит просто вот на полке. И они не сильно пылятся, хотя все равно пылятся. Надо будет провести им генуборку. Моя коллекция. Там тоже какая-то ерунда строительная внизу сохранится. Здесь на полке хранятся модели в боксиках. Они вот точно не пылятся, и мне это нравится. И, кстати, с момента, как я завела блог, количество моделей у меня уменьшается, что меня немножко радует, потому что я могу освободить полку для моих следующих моделей. Интересная вот стоит у меня ангара. Это мне ее подарили на работе, потому что я работала вот в этой сфере, и вот как на праздник на 12 апреля вот мне подарили такую модель. И довольно интересный экспонат в моей коллекции. А также вот здесь вот в не очень эстетичном виде у меня хранятся журналы и коробки, которые у меня находятся прямо сейчас вот на сборке. Вот этот КАМАЗ бортовой 4310. Вот он сейчас на покраске. До этого я собирала Менг модель. Она уже уехала к своему хозяину, но коробочку я еще не разобрала. Надо будет убрать. Интересная модель Краза в 72 масштабе от АВД. Армата, герой последних видео, надо тоже эту коробочку уже убрать. И вот КАМАЗ. Также модель, которую я хочу собрать в ближайшее время, это вот этот вот советский автомобиль «Москвич» от Гантауэр. Надо посмотреть, что это такое, насколько это будет сложно. Также мне очень хочется собрать такой экскаватор.
Это довольно такая харизматичная модель на полке. Ну и пожарная автоцистерна, вот она сейчас на сборке. Ну тут с обратной стороны тоже хранятся модели. Когда-то я их пыталась сортировать по каким-то гражданской тематике, военной тематике, но все превратилось в сплошную кучу. Но вы многих моделей можете узнать, они герои моих видео. Ну, на этой полке вы можете увидеть ЗИЛ, мою диораму с Шерманом. Ой, какая-то моя самая первая древняя модель. Видите, что с цветом и с загрязнением это просто проба пера. Но без ошибок и не бывает роста. Так что я, в принципе, эту модель люблю за свой опыт. Здесь малыши-клопики в 100-м масштабе от звезды. Здесь я пыталась ставить гражданскую тематику, но все равно запихнула сюда. Вот видите, танк Т-35 в 72-м масштабе. Вот этот последний в 35-м масштабе я собирала танк. Это Т-70Б. Довольно интересная машинка. И, кстати, посмотрите это видео, где я рассуждаю про цвет танка, цвет брони, в которой красили танки. Ну, Сушка, Шерман, ну и грузовички, КамАЗики, Татра, вон, Зилочки. Тут, кстати, и стоят машинки, которые из журнальных серий. Я думала их, если честно, перекрасить, но потом решила, пусть так стоят. Здесь тоже мои модельки. Тут можно посмотреть и первые мои модельки, и уже последние. Довольно харизматичный КамАЗ тут затесался среди исторической техники. Но, не знаю, найдется ему место. А тут у меня вертолеты, самолеты. Очень интересная модель Би-200. Но почему-то тоже не собрала должного внимания на канале, что меня расстраивает. И вот он, маленький танк «Армата». Довольно интересная модель. И мне очень понравилось, как я тут играла с цветом. Не знаю, я только в последнее время стала смотреть такие каналы на YouTube про искусство, которые вот научили меня обращать внимание на окружающие предметы и изучать, как свет и цвет влияет на восприятие любого объекта. Так что вот. Сейчас поставлю его поудобней. Вот так. А наверху у меня тоже тут хранятся модели в боксах. Вот тоже герои эти последних видео. Вот он, Красик, уже в боксе. Кстати, ждите скоро видео. Если я его сделала, значит, осталось только собрать видео и озвучить его как следует. УАЗики. Очень харизматичная модель немецкой, как сказать, санитарной машины. Ну и также вот Миннетрал, интересная модель. И, не помню, по-моему, от Трумпетера вот эта вот передвижная лодка. Но здесь я пыталась собирать современные машины и выделила им полку, но вот опять получается какая-то сборная солянка. Здесь стоят современные российские машины, танки, и также вот исторические немецкие единички. А это лампа-штатив, на которую я очень часто снимала видео в самом начале ведения своего блога. Но в этих ящиках хранится тоже какая-то мастерская, молоточки и, в общем, вещи, которые необходимы для ремонта или там чего-то вот такого домашнего. Ну, как это комната-мастерская, так и себя позиционирует. А вверху в шкафчиках у меня хранятся запасы моих будущих строек. И также на андресоле литнички, которые надо бы, наверное, разобрать. Но мне жалко их выкинуть, потому что там мало ли какая-то запчасть пригодится. Или можно из этих ледников собрать какую-то модель Франкенштейн, чтобы получить ну, такую необычную творческую единицу на своей полке. Вот. Ну и за углом у меня еще мой портрет. Правда, он немножко зарос моими лимонами, которые я вырастила из косточки. Тоже вот мое хобби, садоводство. Мне его прислал мой зритель Артем. Ну, вот я пока повесила его сюда. Все было хорошо, пока лимоны не разрослись. И вот такая вот у меня маленькая комната-мастерская, где все необходимое для покраски, сборки моделей, ну и также работы и строительства и ремонта нашей маленькой семьи. Вот так. До новых встреч. Пока-пока. И спасибо, что вы смотрите это видео.